Утопили саракан. Выехали. Все, выскочил саракан. जाओ यार मैं यार ले जवान स्कॉट जवान की आज जवानी देख लें अपना ट्रैक्टर भैया अपने ट्रैक्टर की और नहीं। हाँ हाँ भाई तू कर सकता है। हाँ जवान हाँ भाई तू कर सकता है जवान तू कर सकता है बहुत बढ़िया। अरे भाई कर सकता है जवान कर सकता है। अरे यार लास्ट में जाके अरे लास्ट में जाके हल्को कर दे यार तो चप्पल खाली उठवाए तो चलो चलो उखड़ जाओ चलो जाओ मामू जाओ यार तुम यार बड़ा काम चोरी दिखा दो। हाँ जवान बहुत सही जवान उतार दे। अरे भैया आप उखाड़ दे अपनो जवान बहुत तगड़ो देखे जवान की जवान। За 1000 я так, чтобы...
кухни. Все больше короче. Вчера ездили, глядели мотора мерседесовского. Сейчас покажу. Вам, наверное, купляйте на Ивеку мерседесовский, бо глядите, ты стоит, и он у нас тут, не помню, який. Короче, вот у нас тут насос на Common Rail. Система Common Rail установлена. Покажу. Короче, у нас на этом веке мотор Common Rail. Это все, скажу вам, мусор, не двигателя. Я снял головку, мониторе, короче, его будем снимать. Сюда будем устанавливать на этой веку, наверное, двигатель Mercedes-Benz. Без этой системы Common Rail. V-образный 300 лошадиных сил. Він був получше. Эти моторы сейчас что робят? Они ходят по полмиллиона, миллион максимум. Мерседесовский мотор ходит 3 миллиона без спокойненько. И мотор 90 метров длиной. Вот так вот. Значит, мы выступать за раму потрохи. Да. Довольно-таки неприятные моменты. Можно уже как мотора это уже робить пустые, выносить на нет и ставить. Просто это вот спирает. Процесс кидать. Какой?